Кашель. Что в этом сложного, говорят одни. А вот и не все так просто, утверждают другие. А врачи и специалисты в области здоровья знают, что кашель – это непростой симптом, в причине которого обязательно нужно правильно разобраться. Почему? Потому что ошибки в лечении кашля, неправильного лечения, могут обойтись очень дорого. 80% населения занимаются самолечением и сами себя вводят в хронические заболевания. Кашель. Что это такое? Кашель – это симптом. Кашель – симптом какого-то заболевания. И их может быть несколько. Причин кашля может быть множество. Самые чаще возникаемые – это кашель появляется тогда, когда у проблемы у человека с носом, заложенный нос или течет нос, когда проблемы с горлом, болит горло, осевший голос. Вот как сейчас немножко у меня. Аллергические реакции, сухой воздух в помещении, жаркий воздух в помещении. И кашель еще может быть на прием каких-то препаратов, кашель может быть на нервной почве. Первую ошибку, которую совершают сами пациенты, это когда что-то лечение какое-то посоветовала соседка, кто-то еще, услышали рекламу. Отходит мокрота. Мокрота отходит, откашливается, но кашель же не лечится 1-2 дня. Пациент, человек такой, страдающий кашлем, болеет, ему надоело, кашель неприятный симптом, его никак не скроешь, не спрячешь. И начинают принимать, даже покажу один препарат, вот такой вот, например, Синекот, состав бутамират, который подавляет кашлевой рефлекс. Их, людей, раздражает кашель, и они его хотят остановить любым путем. Им не объяснить, что мокрота, которая выходит, ее необходимо откашлять. Но этот препарат Синекот и аналогичные ему при мокром кашле принимать категорически нельзя, потому что мокрота, которая не может выйти из легких, из бронхов, через дыхательные, не откашливается, может накопиться в легких и привести к очень серьезным побочным эффектам. Вторая ошибка. Банальный кашель, не разбираясь, лечат антибиотиками. Хорошо, если в аптеке фармацевт не даст антибиотик без рецепта от врача. Но очень часто все больные, которые приходят с кашлем в аптеку, считают, что антибиотики – это суперсредство от любого кашля, и принимают их бесконтрольно, не уточняя, нужны они им или вообще не нужны. И в связи с этим начинаются тоже побочные эффекты. Кашель не вылечивается, проблемы усугубляются. А антибиотики врач назначает только при кашле, который вызвали какие-то бактерии. Чаще всего это происходит при пневмониях. Третья ошибка. Сухой кашель. Человек ничего не откашливает, а они начинают разжижать мокроту. Что разжижать, если кашель сухой? Мокроты вообще нету. Четвертая ошибка. Неэффективные методы. Если заболели ОРЗ, они сидят дома в сухом, жарком помещении, а тут нужна прохлада, нужна влажность, влажная уборка, увлажнить воздух, проветрить хорошо помещение, прохлада. Врач назначает рецепт. Дает человеку рецепт, человек приходит к нам в аптеку и говорит: скажите мне, пожалуйста, это препарат натуральный или химический? А врачи иногда назначают нетравяные препараты, потому что знают, что у вас аллергия
что травы могут спровоцировать еще больше аллергию и назначают конкретный препарат для лечения. Этот случай очень частый в аптеке. Очень часто меня просят заменить назначение врача на что-то натуральное. Это тоже категорически неправильно. Если вы были у врача, сейчас не так просто попасть к врачу, вам выписали лечение, вам выписали какой-то конкретный препарат. Ну так соблюдайте уже, пожалуйста, то, что назначил вам врач. Далее. Горчичники, банки, ингаляции. Во-первых, первое и второе вообще не доказало своей эффективности. А ингаляции иногда приводят даже к воспалениям легких и к пневмониям очень сложного типа, вплоть до отечных форм. Потом, температура через ингаляцию, когда делают по бабушкиному методу, накрываясь одеялом, дышать паром, над паром картошки. Сколько случаев в скорую помощь обращаются с ожогом верхних дыхательных путей. Еще одна ошибка. Вообще не обращают внимания на кашель. Считают, что это, да, подумаешь, простой кашель. Ты болеешь, ты кашляешь, да, это ж простой кашель. А вот такой кашель переходит в хронику. И потом очень тяжело найти причину, что вызвало этот кашель. Реклама. Реклама, увидели, запомнили, покупаем. Самое эффективное, самое современное. И очень часто, купив, даже не читаем инструкций. Кашель никогда не пройдет, если вы простыли и пьете мало жидкости. Или если у вас любая из тех причин, которые я в начале видео упомянула, но вы пьете мало жидкости, и тут все у вас сухо. Дальше. Прием препаратов, которые вызывают кашель. И кашель как побочный эффект идет. Многие люди отказываются пойти к врачам. А очень частые побочные эффекты вот такого плана дают препараты у тех людей, которые принимают препараты от давления. Это лизинаприлы, рамиприлы. Далее. Кашель может быть, когда у вас глисты. И вы лечите его чем угодно, самыми лучшими сиропами, но никогда не пройдет такой кашель, у которого первопричина глисты. Дальше проблемы ЖКТ, желудочно-кишечного тракта, печени и желчи. Тоже будет кашель. Поэтому с кашлем, с неправильным лечением я сталкиваюсь каждый день. Даже сегодня у меня было несколько случаев, когда приходили, например, вот последний случай, что я даже маме сказала, что говорю, мама приходит и говорит, дайте мне сироп Доктор Мом для ребенка. А ребенок стоит, нос течет, кашляет. Видно, что голос такой вот прям осипший вообще. Я говорю, а вы что-то еще принимаете, какое-то лечение принимаете? Нет, у него ничего нет, просто кашель. А у доктора вы были, у ребенка проблемы с носиком. Чувствуется, что голос. Вы не заметили, что голос у ребенка изменился? Да, заметил, но так он же сильно кашляет. Так говорю, не поможет вам просто Доктор Мом. Но женщина настойчиво купила Доктор Мом сироп и пошла лечиться, что это ее спасет. Как же правильно лечить кашель? Для этого у меня есть уже заранее вышедшее видео, как лечится сухой, мокрый, смешанный кашель. У меня есть видео, как это делать правильно у детей и взрослых. Там есть простые советы. Я даже показываю препараты, которые самые дешевые, самые эффективные, которые очень хорошо лечатся. Поэтому видео про ошибки я делаю для того, чтобы вы были умненькие, мудренькие, правильно лечились, получали самое лучшее лечение, и чтобы были здоровы вы, все члены вашей семьи, и чтобы вы могли радоваться жизни и скорее выздоравливать. Если вам было полезно это видео, понравилось, ставьте пальчик вверху, подписывайтесь на канал и ждите мои следующие видео. С вами была Елена, ваш домашний лекарь-аптекарь.